Здравствуйте, уважаемые рукодельницы! В данном видеоуроке я вам покажу, как из обычного бабушкиного квадрата сделать вот такие вот елочки, которыми можно просто украсить новогодний подарок, либо сделать вот такой вот брелок, украсить бусинами, это по желанию. Все это делается просто из бабушкиного квадрата. Справиться с вязанием даже новичок. Для работы нам понадобится крючок номер 3 у меня. Вязать буду из шнура Карамель Бэби 2 миллиметра. Заказать такой шнур можно со скидкой 10% по моему промокоду. Ссылку на интернет-магазин оставлю в описании под данным роликом. Итак, приступаем. Так, изначально делаем кольцо амигуруми. Вытягиваем и провязываем воздушную петлю. Далее вытягиваем длинную петлю, и мы будем провязывать первый столбик с одним накидом. Если у вас не получается, просто провязывайте 3 воздушные петли. Далее в кольцо мы провязываем 2 столбика с одним накидом и делаем 1 воздушную петлю. Формируем в кольцо такой квадрат, то есть каждая грань состоит из 3 столбиков с одним накидом, а угол это 1 воздушная петля. Так, вторая грань, 3 столбика, 1 воздушная петля. И провязываем далее. 1, 2, 3, воздушная петля. И последнюю грань. 1, 2, 3. Стягиваем наше кольцо. Так, провязываем воздушную петлю, идем в вершину первого столбика соединительной петлей и далее двигаемся вот к этому, к следующему углу, просто соединительными петлями. 1, 2 и идем в угол. Далее вытягиваем, делаем длинную петлю и снова формируем первый столбик. По желанию провязываем просто 3 воздушные петли. Формируем угол, провязываем сюда второй столбик, третий, воздушная петля, и в этот же угол еще провязываем 3 столбика с одним накидом. 1, 2 и 3. Далее идем в следующий угол, провязываем точно так же 3 столбика с одним накидом, воздушная петля и 3 столбика с одним накидом. 3, воздушная петля и снова 3 столбика с одним накидом. 1, 2, 3. Также провязываем следующие 2 угла, то есть 3 столбика с накидом, воздушная петля, 3 столбика с накидом, воздушная петля и 3 столбика с накидом. 1, 2, 3. Самостоятельно провяжите последний угол, я покажу, как перейти на третий ряд. Так, закрываем наш второй ряд, опять же находим вершину первого столбика и соединительной петлей закрыли. Соединительными петлями далее двигаемся в угол. И начинаем вязать третий ряд. Вытягиваем петлю и начинаем вязать. Провязываем первый столбик, второй, третий, воздушная петля, снова 3 столбика. 1, 2, 3. Все, угол наш провязали. Смотрите, вот здесь, где соединение как бы наших углов, делаем накид и провязываем 3 столбика с одним накидом. 2,
3, без каких-либо воздушных петель. То есть между ними мы здесь не вяжем воздушных петель. И далее снова формируем угол. 1, 2, 3 столбика, воздушная петля и 3 столбика с накидом. 1, 2, 3. То же самое делаем с каждой гранью. Вот где соединение, мы провязываем просто 3 столбика с накидом, а каждый угол мы провязываем как обычно: 3 столбика с накидом, воздушная петля, 3 столбика с накидом. Этот ряд у нас будет последний. Далее покажу, как превратить этот квадратик в елочку. Если вы вяжете из пряжи, то советую сделать 4 ряда. То советую сделать 4 ряда. То есть в 4-м ряду мы опять же провязываем угол. Вот здесь в местах соединения по 3 столбика уже с накидом. Здесь 3 столбика и здесь 3 столбика. Довязываем этот ряд и переходим к формированию елочки. Итак, смотрите, довязываем 3-й ряд. И если елочка из шнура, как у меня, то вполне достаточно 3 рядов. То есть мы в вершину этого 3-го ряда закрываем наш, смотрите, идем в вершину и соединительной петлей закрываем, да, то есть мы не закрываем, вот соединительная петля, двигаемся в угол, вот так вот соединительными петлями, как мы и делали, вот, и вытягиваем, ну, сантиметров 25 оставляем еще шнур, или смотрите, ну вот такой, да, сантиметров 25. Так как это полиэфирный шнур, я его немножко вот так вот зажигалочкой, чтобы он не распускался. Беру иголочку, вытягиваем вот так полностью нашу ниточку. Беру иголочку. Идем на изнаночную сторону и вот так вот сложили наш мотив. И за полупетли, смотрите, вот идем, вот эти за внутренние полупетли. На одной стороне и на другой стороне просто стежками проходимся. Вот. Полупетля внутри на одной стороне, полупетля на другой стороне. Вот таким вот образом соединяем до этого угла. Когда соединили, складываем. И вот эту вот оставшуюся часть вот так вот приложили. Смотрите. И опять же за полупетли мы соединяем. За полупетли так получается красивая строчка. Смотрите, какая красивая строчка. Так, дошли до этого угла, я потом беру вот так вот в серединку и иголочкой пройду еще. Так, вытяну шнур в эту сторону, чтобы пройтись в эту сторону, в другую. Чтобы отверстий здесь никаких не было. Вот так. Все, сшили детали.
Прячем хвостики. Итак, смотрите, соединили, хвостики спрятали. Вот как выглядит елочка с изнаночной стороны. И теперь берем, у меня вот такие вот остатки коричневого цвета, совсем чуть-чуть его надо, мы сделаем ствол. Я захожу вот сюда, смотрите, прям разделяю свои эти петельки, да, и набираю 3 воздушные петли. Вытянула шнур, набираю 3 воздушные петли. 1, 2, 3. И провязываю сюда. Раз столбик с накидом, 2 столбик с накидом, 3 воздушные петли и все фиксируем. Сделали соединительную строчку, зафиксировали и хвостики спрятали. Сейчас покажу, что у меня получилось. Итак, получилась вот такая вот елочка. Опять же, можно присоединить к ней брелок и украсить бусинами. Очень просто и быстро. На создание такой елочки уходит, ну, буквально 15 минут. Как дополнительный подарочек к конфеткам, к любому другому более достойному подарку. Мне кажется, очень приятно и красиво. Поэтому, если была полезна, от вас, пожалуйста, лайки. Всем пока-пока.